Часто ли такое состояние в пояснице бывает, как сегодня у меня? Чем спасаешься, чтобы снять напряжение? Состояние уже все время в согнутом положении. Как раз в этом месте, да? Ну да, что-то привет. Всем привет! С вами снова Массажная страна. Сегодня Алина. Алина, здравствуй. Скажи, что тебя сегодня привело? Какой вопрос? С чем будем сегодня? Сегодня я пришла давно, вчера был долгий на рабочий день, болит поясница, на работу, Будем разбираться. Сейчас пройдем тестирование на и посмотрим, насколько болевая причина сейчас. Почему одна сторона больнее? Возможно, та сторона, которая больше в статичном положении находится, а другая сторона больше двигается. В частности, слева. Потому что правая рабочая. Ну, просто вот постоянно испытывать дискомфорт, там, боли, но при этом, ну, то есть до какой стадии запущения, так сказать, это дойдет и что будет? Ну, в конце концов, можно будет потом прийти просто в скрюченном состоянии, да, без какой-либо динамики, никуда не наклонишься, не разогнешься, не согнешься. Или может заклинить на полный согнешься вперед, и все. И тогда спасибо.
ноги под стул. Я постоянно свожу, оказывается. Вот здесь больно очень. Так, все спокойненько. Ничего не отдает. Ну вот, сразу. Вот здесь. Вот здесь. Вот здесь. С почками как раз в этом месте, да? Ну да, что как-то неприятно. Было около 10, стало половина, да? И тянуться, да, да. И... Вот опять повод для того, чтобы задуматься после тренировки.